Всем привет, ребята, меня зовут Вероника, и со мной сейчас моя собачка Софа. Софа, иди сюда, София. Давай лапу, друг. Давай, иди сюда. Сейчас мы ее позовем сюда. Давай, поднимайся-ка скорей. Вот эта собачка у нас в студии. Ну, в каком студии? На моей кровати. Вот она. И вы спросите, как же я ее приучила ходить дома одну, потому что многие... Соф, вот молодец. Многие собаки дома все разгромляют, особенно большие. Больших, конечно, трудно приучать. Я расскажу не такие алабаи, хаски и так далее, а таких миниатюрных собак, как у меня Yorkshire, чихуахуа, Джек Расселы, шпицы. Это, можно сказать, у них воспитание одно и то же. Вот больших собак я лично не знаю. Давайте начнем. Как же я и как же правильнее научить, чем я, мою собаку находиться дома одной? Во-первых, правильнее делать это постепенно. А я делала это не постепенно, а резко, потому что у меня не было времени на постепенность. Как сказать, мы уезжали в деревню, в лес, и я ее оставила одну. К ней изредка приходили. Она сначала, с маленького возраста мы это приучали, как она у нас появилась. И к ней приходили наши соседи, мамина подруга. И кормила ее. Кормила, поила, и она дальше спала. И так вот как-то она не боялась оставаться дома одна. Это было летом, она уже подросла, да, Софа? Вот эта жопа. Она уже подросла, и я когда уходила... Я когда уходила гулять с подругами, она начала скулить. Что я делала? Я ее заинтересовала какой-то игрушкой. Она оставалась дома одна, играла с этой игрушкой. Ей игрушка считается как человек, наверное, ей тогда думала она. Потому что потом она забывала и переставала скулить. И, конечно же, перегораживали мы. Вот сейчас я вам покажу. Вот эту шторку картоном, чтобы она не проходила. Чтобы она не бежала за мной и случайно не выскочила за дверь. В более взрослом возрасте я ее оставляла уже одну, не на 15-20 минут, а на целых несколько часов. И ей уже было все равно, она играет, ест, потому что мы ее уже освободили, она бегает, где она хочет. Ходит в туалет, это самое главное, приучили ее. Поэтому берите лучше летом, потому что у вас больше будет времени. Софа. Будет больше времени, и вы научите свою собаку ходить на туалет, чтобы осенью, весной, зимой было легче уходить домой и не приходить везде срач, какашки, пиписьки. Поэтому приучайте сразу заранее к всему. К игрушкам также, чтобы она играла с ними. Ухо вот Софина. Кадр попала, правильно, конечно, постепенность. Начинаем с 15 минут, а заканчиваем уже сколько вам надо. Например, первый день, не первый день, когда вы начинаете приучать, вы оставляете ее на 5 минут. Выходите куда-то на улицу, оставляете ее одну. Да, про тебя разговор, Соф. Потом ее или его. Потом вы, естественно, оставляете на 15, потом на 20, через 5 минут, больше, чем 5 минут, чтобы она привыкала к этому. 15, 20, 25, 30 и так далее. Потом она научится сидеть и... Да, Софа сейчас на меня так смотрит. Про что ты говоришь? И так она научится больше сидеть, привыкать, и ничего такого не будет. Во-первых, собаку нужно брать маленькой-прималенькой, чтобы она еще не умела ходить, их сразу приучать. Потому что если она уже умеет ходить и не знает, что нужно делать, вы ее не приучили, она вам, я смотрела ролик Леди, как она
разгромила ей полки, раскидала все. Поэтому нужна постепенность, я так считаю. Лично мое мнение. Ну, я приучала, конечно, по-другому, по-своему. Но когда я узнала, что все-таки поняла, как правильно, постепенность, но уже моя собака знает, поэтому постепенность ей уже не обязательно. Вот. А что еще вам рассказать такого интересного? Ну, собаки громят, особенно большие. И старайтесь, чтобы ваша собака также приучать, чтобы она не лазила на стул. Моя собака даже не умеет прыгать еще на диван, на стулья. Моей собаке это не грозит. Некоторые уже умеют на стулья, а через стул на стол. И поэтому убирайте мясо и лишние продукты, когда вы оставляете собаку одну. Да. Поэтому вот такое видео получилось. Надеюсь, вам понравилось. Поставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны по каким-то причинам. Софа за вами сидит и следит, поэтому подписывайтесь. Всем пока.